Ну вот, ребята, возвращаемся мы. Возвращаемся мы по трассе. Трассу заметает. Заметает перед Усть-Кутом. Ну и тут у нас что, видите? Братцы стоят. Здесь вообще не отцепились с цепями, но стоят. Да, ребятки, погодка, конечно, подкачала тут. Давайте, ладно, дальше едем. Вон опять встречки. Но грузовики пошли, потому что там бугор, отсюда бугор. Да Усть-Кута вообще это ложбина. Половину пути ты вверх едешь, а половину пути ты с горки едешь. Это особый такой момент трассы. Ну, на север никогда трассы не было такой хорошей, так что надо понимать, что там дальше вообще кирдык.